знаете, специальный проект в нашей программе называется просто «Они вернулись». И мы в этом проекте говорим о болезнях, которыми, в принципе, человечество перестало болеть. И в России они фактически не фиксировались. И вот сейчас эти болезни вернулись. Почему они вернулись? Потому что люди стали отказываться от вакцинации. Отказываться по безграмотности, потому что мы, врачи, информированные, знающие всю историю вакцинации, следствие вакцинации. Мы вакцинируемся. И когда нам говорят, а я не вакцинируюсь, потому что это опасно, это звучит страшно. Хочу показать вам график, где показан рост болезней от нуля вверх. Болезней, которые предотвращаются прививкой. Вот ползет эта кривая. И обратите внимание на коклюш. Коклюш вырос в 4,5 раза. Почти в 5 раз. Андрей Петрович, самые тяжелые следствия этой болезни какие? Смерть, особенно маленьких детей, потому что коклюш протекает тяжело у детей первого полугодия жизни, и протекает он с остановкой дыхания. Когда останавливается дыхание, ребенок перестает дышать и погибает. Я хочу сейчас пригласить к нам детей, чтобы вы поняли, что такое живая статистика. Потому что за медицинской статистикой всегда стоит чья-то жизнь и чья-то смерть. Вот к нам вышло 10 очаровательных малышей. А вот теперь что такое живая статистика? Правда, прекрасные, улыбчивые, хорошие лица. Улыбнитесь, мои дорогие. До введения всеобщей вакцинации, то есть примерно, наверное, почти до 50-х годов, да, Андрей Петрович? Это может, чуть примерно пораньше. до 35-го года совсем, а до 56-го, когда стали делать вакцины базовые, у нас дети все болели. Мало того, что они болели, статистика живая звучала так. Из 10 родившихся детей до 5 лет выживало 6 умирало. То есть выживало всего 4 ребенка, 6 умирало. Тогда вот эти колпачки смертников, на них натягивала жизнь, естественный отбор. Сегодня эти колпаки смертников, на них натягивают их безграмотные родители. Снимайте колпачки, мои дорогие. Сегодня детская смертность у нас какая? Была 60%. 4 промилле – это 0,04. 0,04 – это тысячные доли. Это тысячные доли. Сегодня дети живут только благодаря тому, что есть вакцинация. Спасибо, что вы к нам пришли, мои милые. За медицинскими цифрами всегда стоят какие-то истории. И сегодня у нас в гостях семья. Семья, где родились дети-двойняшки, родились недоношенными. В 8 месяцев оба ребенка заболели тяжелым коклюшем. Мама снимала, как они кашляют, чтобы показать врачам. Давайте посмотрим эту запись. Вот это так называемый кашель, когда ребенок закатывается. В этот момент он не дышит. Приступообразный кашель. Абсолютно верно. Я хочу мамочку эту пригласить к нам. Что самым трудным было тогда? Ой, самое трудное, наверное, было, когда они задыхались. Этот кашель был очень сильный. Было очень много слизи. Мне приходилось брать салфетку, прям доставать эту слизь со рта. И также было страшно, когда уже ребенок начал синеть от кашля. Мы вызвали скорую и отправились в больницу. Ну все, придется взять на руки этого человека. Стоять он категорически отказывается. Давайте мы вас посадим, ему трудно стоять, а вы нам с места ответите. Хорошо. Андрей Петрович, итак, в чем суть болезни? Болезнь вызывается бактерией, называется эта бактерия Bordetella pertussis. Она очень любит жить в дыхательных путях. Эта бактерия живет только у человека, это антропоноз. И если человек не привит, если у него нет иммунитета, то в этом случае из дыхательных путей одного человека она попадает в другое и любит жить в глотке и трахее. Вот трахея. Вот трахея. Вот ее возникает просвет. Раздражение, иногда отек вот здесь вот в трахее. А вот смотрите, Андрей Петрович, я показываю, как отекает стенка трахеи, и воздух не может пройти, поэтому ребенок пытается откашлять.
кашель на выдохе, а вдоха сделать не И может. этот микроб, выделяющий токсин. И этот токсин даже после того, как температура упала, когда заболевание как бы кажется, что оно прошло, кашель все равно остается. Я хочу спросить у мамы, дети были вакцинированы или нет? Нет, мы не успели. Расскажите, почему? Потому что эта история заслуживает отдельного призыва к врачам. Потому что нам сказали, что нам нужно сделать медотвод, так как они были недоношенные. Они очень Какой часто... срок они родились? 34 недели. 34 недели – это практически доношенный ребенок. поздний недоношенный называется. Таких детей прививают по графику, который для обычных детей. Но я Нет хочу подчеркнуть, оснований. это сказал врач, вам надо отложить прививки. Вот, дорогие педиатры, прочтите в конце концов противопоказания к вакцинации. Потому что дети могут погибнуть из-за того, что кто-то дал неграмотный совет. У нас за это есть уголовная ответственность. Совершенно Поэтому это не просто слова. И поэтому мое обращение сегодня к педиатрам очень серьезное. Все ваши рекомендации, отвод от прививок, не имеющие грамотного медицинского обоснования, у нас сегодня есть клинические верно. рекомендации. Есть приказы. Это, к сожалению, уголовное преступление. Поэтому клинические рекомендации надо знать. И тот факт, что 2 ребенка заболели, потому что не были вакцинированы и чудом выжили, и мама еле-еле справилась с 2, Да. когда они стали синеть и задыхаться, а у нее и 1, и 2 синел и задыхался. Это, конечно, на совести того врача, который сказал, вам прививки надо отложить. Сейчас дети вакцинированы от других Да, инфекций. конечно, сейчас. Слава богу. Андрей Петрович, вакцинация от коклюшев. Вакцинация Какой от период коклюша, проводится? поэтому и делается практически одной из самых первых в жизни ребенка. Она делается специально в 2,5, 3,5 и 6 месяцев. Потом делается ревакцинация в 1,5 года, потом в 6-7 лет, потом в 14 и потом каждые 10 лет, потому что иммунитет нестойкий. И поэтому взрослые тоже должны вакцинироваться, чтобы не стать носителями, которые заражают детей. Абсолютно верно. Вот мы все взрослые люди, и никто из нас не повторил детскую ситуацию, из вас. Потому что мы все врачи повторили детскую вакцинацию, включая вакцину от коклюша и дифтерии, которая ставится на первом году Особенно, жизни. если у вас рождаются в семье маленькие дети, если у вас рождаются внуки, мы говорим и обучаем семью, что нужно создать этот защитный кокон, иначе коклюш молодеет, и дети заболевают. Понятно. Поэтому это принципиальный вопрос для взрослых. Мы вакцинировались с мужем, всю детскую вакцинацию прошли перед тем, как у нас родился первый внук. Потом, когда перед рождением второго, мы не могли с мужем вспомнить, мы вакцинировались или нет. Они вакцинировались От коклюша и заново. дифтерии. Мы вакцинировались заново, ничего страшного в этом нет. Это как бустер, мы просто увеличили количество антител. Слава богу, к рождению внучек мы уже были при памяти и поняли, что мы прошли двойную вакцинацию, но все взрослые вакцинировались. Вот у меня год назад родилась дочка у старшего сына, мы уже все были вакцинированы, так родители жены вакцинировались полностью. И мы друг другу сказали, мы все сделали, и мы создали вокруг ребенка иммунный купол, потому что коклюшем их заразил кто-то из любящих близких. Понимаете? И это надо хорошо понимать. Это могли быть бабушки. Сегодня кашляющих людей миллион. Совершенно верно. Поэтому взрослые стали распространителями инфекций. Взрослые болеют легче детей. У нас нет ларингоспазма, нет крупа, нет отека. Но мы просто кашляем и По кашляем. последним данным, то, что называется синдром хронического кашля у взрослых, 25% вот этого синдрома хронического кашля – это недиагностированный коклюш у взрослых, который протекает в виде такого или хронического кашля. И есть теперь последние 5-6 лет в мире и в Российской Федерации рекомендована прививка для беременных. Для чего? Для того, чтобы, сделав эту прививку во 2-м или 3-м триместре беременности, дети уже рождались, защищенные антителами матери. Это защищает их до того, как они получат собственный иммунитет. Вот с чего мы хотели начать нашу программу. У нас обращение ко взрослым.
Привейтесь от коклюша. Эта вакцина для взрослых есть, она бесплатна Да. в плане вакцинации для взрослых в России. Раз в 10 Тогда лет. вы не будете заражать своих внуков и детей, которых вы любите. Это очень важно. И, конечно, детей надо прививать, если мы хотим, чтобы они жили. Особое обращение к педиатрам. Прочтите клинические рекомендации. У нас минимум отводов от вакцинации. И если вы даете ответ, а ребенок потом заболевает, помните, что это может быть расценено как преступление.